Всем привет! Наконец-то дошли у меня руки до шруза. Стук передней части Mazda 6. Я снимал ролик, там мне написали, что скорее всего это правый шруз. Вот наконец дошли руки, снял я этот шруз. И что мы имеем? Люфт здесь, конечно, обалденный. Но есть одно но. Как определить, что же все-таки изношено? Шлицы в самом шрусе или шлицы на валу? Вот задача. Видел я там в ютубе показывали, что вставляют иголки сюда. Попытался я сюда вставить, но даже одна туда не хочет влезать. Как его выйти из положения? Буду думать. Покупать шрус, окажется вал изношен. Покупать вал, изношен шрус. Все вместе очень дорого. Да. Ну ничего, что-то будем придумывать. Там писали мне силикон забить, но это так, только проверить. Так, хорошо, буду думать. Так, визуально определить, где же все-таки изношены шлицы, невозможно, так как и здесь люфт, и на другую сторону ставлю, здесь оказывается шлицы точно такие же, и точно такой же люфт. Поэтому делаем вывод, что износ все-таки на шлицах шруса. Хотя я говорю, визуально здесь определить, ну, не получается. Они нормальные на вид. Что, значит, будем рисковать шрусом. А именно наварим шлицы и попытаемся забить. Варить будем не просто сваркой, а медным проводом. Просто наплавлять медный провод. Посмотрим, что с этого получится. Ну вот как-то так получилось. Есть, видать, там медь на шлицах. Здесь видно. Ну что ж, сейчас буду пробовать забивать. И посмотрю, что получится. Немного. Ну, надеюсь, что получится. Итак, забил я. Довольно-таки трудно забивалось. Люфтов нету. Все нормально. Иду ставить. Вопрос в том, насколько это хватит, если это стук отсюда. Ну, сейчас поставлю, узнаю. Все, пошел ставить. Так, шрус я сделал, но стук не ушел. Вывод, стучал не шрус. Что стучит, непонятно. Я в шоке. Стук не поменялся ни на грамм. Загадка природы. Не знаю, куда копать, где искать.
Ладно, будем искать. Пока всем пока. Подписывайтесь на канал. Буду искать, найду, отпишусь или сниму видео.